послушным. Быть добрым и заботливым по отношению к окружающим, отражая любовь Иисуса в своем общении с людьми. С благоговением относиться к богослужению. На каждом богослужении я буду оказывать должное почтение Богу и с благоговением относиться к тому месту, где Он присутствует. Жить песней в сердце, быть жизнерадостным и счастливым, а также довольным даже тогда, когда будет трудно. Выполнять Божье повеление, всегда быть готовым рассказать другим о Господе. Обещание следопытов. С Божьей помощью. Только полагаясь на Божью помощь, мы можем исполнить Его волю, закон и обещание следопытов. Я буду честной в мыслях, словах и делах. Доброй. Я буду доброй и честный, и я буду всегда помогать людям. Я буду соблюдать законы следопытов. Я согласна со всеми законами следопытов и буду стремиться жить согласно их духу, отдавая себе отчет в том, что соблюдение закона является неотъемлемой частью любой организации. Я буду слугой Бога. Я посвящаю себя на служение Богу, в первую очередь добросовестностью, во всех тех делах, которые мне предстоит совершить. Я буду другом всем людям. Пусть моя жизнь станет благословением для всех людей, и я буду им делать то, что бы хотел, чтобы они сделали мне. Кандидаты Дима и Никита, зажечь по одной свече. Ребята, вы молодцы. Вы знаете, то, что вы так переживали, волновались, очень важно для всех нас. Потому что, когда человек испытывает такой трепет и переживание, это значит, что это по-особенному касается его сердца. Это не просто произносимые слова, но это слова настоящего обещания для Господа. Сейчас я приглашаю, чтобы вы все вместе могли еще раз повторить слова обещания и закона следопытов. Я буду произносить слова обещания и закона. Вы все вместе, если вы согласны со мной, будете повторять их. Приглашаю всех приложить руку на сердце. В зале мы приглашаем всех подняться. С помощью Божьей. Я обещаю. Быть честным, добрым и верным,
Я буду соблюдать законы следопытов. Я буду слугой Бога и другом людей. Закон следопытов для меня значит начинать день чтения Библии и молитвы. Честно исполнять свои обязанности. Заботиться о своем теле. Быть правдивым. Вежливым и послушным. С благоговением относиться к богослужению. Жить с песней в сердце. Выполнять Божьи повеления.